объединение Италии или Рисорджимента. Как пишет Валерио Литнер, XIX век оказался весьма знаменательным для итальянского народа, поскольку произошло объединение страны, и приблизительно в нынешних границах возникло современное государство Италия. Обычно термином рисорджимента обозначают процесс развития национального самосознания и национального движения в Италии. Ведутся споры о том, когда же именно начался этот процесс и, соответственно, как глубоко нужно копать, чтобы обнаружить его корни. Итак, объединение Италии или рисорджимента – это политическое и общественное движение XIX века, которое в 1861 году привело к объединению различных государств итальянского полуострова и его отдаленных островов в единое государство – Королевство Италия. Восстания в 1820-х и 1830-х годах против решений Венского конгресса повлияли на процесс объединения, плюс он был ускорен революциями 1848 года и завершился в 1871 году после взятия Рима и провозглашения его столицей Королевства Италия. Можно сказать, что взятие Рима – это завершающее событие процесса объединения Италии в XIX веке. Среди людей, сыгравших важную роль в борьбе за объединение и освобождение от иностранного господства, были король Италии Виктор Эммануил II, Камило Бенсо ди Кавур, Джузеппе Гарибальди и Джузеппе Мадзини. После объединения Италии были посеяны семена итальянского ирредентизма. Некоторые из государств, которые планировались как часть процесса объединения, присоединились к королевству только после того, как Италия нанесла поражение Австро-Венгрии в Первой мировой войне. И кульминацией стал Рапальский договор 1920 года. Италия в течение 700 лет была фактически территориальным расширением столицы Римской Республики и империи и долгое время имела привилегированный статус, но не была преобразована в провинцию. При Октавиане Августе различия в муниципальных и политических правах были отменены, и римская провинция Италия была разделена на административные регионы, управляемые непосредственно Римским Сенатом. После падения Западной Римской империи Италия оставалась единой под властью остготов, а после 768 года стала предметом спора между Лангобардским королевством и Византийской империей, потеряв свое единство на столетия. Италия постепенно превратилась в систему городов-государств. Южная Италия долгое время находилась под управлением королевства Сицилия, Неаполитанского королевства, которое было основано норманнами. Центральная Италия управлялась Папой Римским, она известна как Папская область. Эта ситуация сохранялась в эпоху Возрождения. В начале раннего нового времени многое изменилось к худшему. Италия, включая Папскую область, стала ареной прокси-войн или опосредованных войн между крупными державами, в частности Священной Римской империи, включая Австрию, Испанию и Франции. Значимые моменты национального единства появились в Итальянской лиге, международном соглашении, подписанном в Венеции 30 августа 1454 года. Это внешняя политика Козимо Медичи и Лоренцо Медичи в 15 веке. Ведущие итальянские писатели эпохи Возрождения Данте Алигьери, Франческо Петрарка, Джованни Боккаччо, Никколо Макиавелли, Франческо Гвичардини выступали против иностранного господства. Петрарка заявлял, что древняя доблесть в сердцах итальянцев еще не умерла. Позже Макиавелли цитировал 4 стиха, в которых говорилось о политическом лидере, который объединит Италию, чтобы освободить ее от варваров. Итальянские войны ознаменовались 65-летними нападениями Франции на некоторые итальянские государства, начиная с вторжения Карла VIII в Неаполь в 1494 году. В
1559 году по Катто-Камбризийскому миру некоторые части Италии перешли под прямой или косвенный контроль испанских Габсбургов. Вестфальский мир 1648 года формально положил конец правлению императоров Священной Римской империи в Италии. Однако испанская ветвь дома Габсбургов продолжала править Южной Италией Миланским герцогством вплоть до войны за испанское наследство. После этой войны австрийские Габсбурги боролись за господство с испанскими бурбонами вплоть до окончания войны за австрийское наследство. Чувство итальянской национальной идентичности нашло отражение в книге Джованни Ринальдо, в которой рассказывалось о том, как незнакомец вошел в кафе в Милане и озадачил посетителей, сказав, что он не иностранец и не миланец, а когда его спросили, кто же он ответил: «Я итальянец». Правлению Габсбурга в Италии пришел конец после итальянских кампаний французских революционных войн в 1792-1797 годах, когда был создан ряд зависимых республик. В 1806 году Священная Римская империя была распущена после поражения в битве при Аустерлице. Последним ее императором был Франц II. Французское правление разрушило старые структуры феодализма в Италии и привнесло современные идеи и эффективную юридическую власть. Оно обеспечило большую часть интеллектуальной силы и социального капитала, которые подпитывали движение за объединение в течение десятилетий после распада Первой Французской империи в 1814 году. Французская республика распространяла республиканские принципы, а институты республиканского правительства ставили гражданственность выше правления Бурбонов, Габсбургов и других династий. Реакция против любого внешнего контроля поставила под сомнение выбор Наполеоном Бонапартом правителей. Когда правление Наполеона пошло на спад, правители, которых он назначил, попытались удержать свои позиции, среди них были Эжен де Багарне, вице-король Италии Иоахим Мюрат, король Неаполя, что еще больше усилило национальные настроения. Багарне пытался заручиться одобрением Австрии в отношении его наследования итальянского королевства, и 30 марта 1815 года Мюрат издал прокламацию Римини, в которой призывал итальянцев восстать против австрийских оккупантов. В эпоху Наполеона в 1797 году произошло первое официальное принятие итальянского триколора в качестве национального флага суверенным итальянским государством. После падения Наполеона Венский конгресс восстановил систему независимых правительств, существовавшую до наполеоновских времен. Италия снова в значительной степени находилась под контролем Австрийской империи. С падением Наполеона и восстановлением абсолютистских, монархических режимов итальянский триколор ушел в подполье, став символом патриотических настроений, которые начали распространяться в Италии, и символом, объединявших все усилия итальянского народа, направленные на свободу и независимость. Итальянский триколор впервые в истории Рисорджимента был поднят 11 марта 1821 года во время революции 1820-х годов, после забвения, вызванного восстановлением абсолютистских, монархических режимов. Важной фигурой этого периода был Франческо Мельци де Риль, занимавший пост вице-президента Итальянской республики времен Наполеона и последовательный сторонник идеала объединения Италии, который вскоре после его смерти привели к итальянскому Рисорджименто. Тем временем художественные и литературные настроения также обратились в сторону национализма. Появились три идеала объединения. Винченцо Джаберти, итальянский философ, антолог, государственный и политический деятель, публицист, священник, предложил создать конфедерацию итальянских государств под руководством Папы Римского. Сначала Папа Пий IX проявил интерес, но затем возглавил борьбу с либерализмом и национализмом. Джузеппе Мадзини и Карло Катанео хотели объединения Италии в рамках федеративной республики, что оказалось слишком радикальным для большинства националистов. Средняя позиция была предложена Чезаре Бальбо как конфедерация отдельных итальянских государств во главе с Пьемонтом. Одной из самых влиятельных революционных групп организаций были Карбонари, тайная политическая дискуссионная группа, образовавшаяся на юге Италии в начале XIX века.
После 1815 года масонство в Италии было репрессировано и дискредитировано из-за своих французских связей. Образовавшийся вакуум Карбонарии заполнили движением, очень похожим на масонство, но приверженным итальянскому национализму и не имеющим отношения к Наполеону и его правительству. Отклик пришел от представителей среднего класса, бизнесменов и некоторых интеллектуалов. Карбонарии отреклись от Наполеона, но тем не менее были вдохновлены принципами французской революции, касающимися свободы, равенства и братства. Они разработали свои собственные ритуалы и были настроены решительно против клерикализма. Движение Карбонариев распространилось по всей Италии. Консервативные правительства боялись Карбонариев и применяли суровые меры наказания к людям, увлеченным принадлежности к их числу. Тем не менее, движение выжило и продолжало оставаться источником политических потрясений в Италии с 1820 года до объединения. Карбонарии приговорили Наполеона III, который в молодости сражался на их стороне, к смертной казни за неспособность объединить Италию, и этой группе почти удалось убить его в 1858 году, когда в него были брошены 3 бомбы. Многие лидеры движения за объединение в то или иное время были членами этой организации. Главной целью было победить тиранию и установить конституционное правление. Хотя они и внесли определенный вклад в дело единства Италии, некоторые историки сомневаются, что их достижения были пропорциональны их притязаниям. Как указывает Валерио Литнер, величайшим вкладом Джузеппе Маззини в Рисорджименто было внесение идеи объединенной Италии в политическую повестку дня и придание движению, по крайней мере, некоторым участвующим в нем людям, направленности и дальновидности, чего явно недоставало идеологически невыдержанным революционерам 1820, 1821 и 1831-1832 годов. Как и его предшественник Буонаротти, продвигавший идею итальянского единства, Маззини считал, что в новом независимом государстве должна быть республиканская форма правления. Воссоединенная Италия, по его мнению, могла бы стать неким культурным ориентиром и лидером для всей Европы. Государство его мечты не станет придерживаться политики завоевания и империализма. Его любимый девиз «Мысль и дело» прекрасно иллюстрирует его позицию. Роль Маззини в Рисорджименто, как и его положение исторической личности, на международной арене стали предметом полемики. Безусловно, он выдающаяся личность. Каждый итальянский ребенок со школы учится смотреть на него как на романтическую и значительную фигуру, выше которой только Гарибальди. Его характер и деятельность считались достойными почета, внушали вдохновение и даже служили образцом для политиков от Ллойд Джорджа до Ганди. Большинство историков считают, что его роль в Рисорджименто была весьма велика, если не в 1830-е и 40-е годы, то впоследствии. Итак, многие ведущие революционеры Карбонарии хотели республики. Двумя наиболее известными из них были Джузеппе Маззини и Джузеппе Гарибальди. Участие Маззини в революционном движении привело к тому, что он был заключен в тюрьму вскоре после того, как присоединился к нему. Находясь в тюрьме, он пришел к выводу, что Италия может и, следовательно, должна быть объединена, и сформулировал программу создания свободного, независимого республиканского государства со столицей в Риме. После освобождения в 1831 году он отправился во Францию, в Марсель, где организовал новое политическое общество под названием «Молодая Италия», девизами которого были «Бог и люди» и «Союз, сила и свобода», которая стремилась к объединению Италии. Джузеппе Гарибальди, уроженец Ниццы, тогда входивший в состав Пьемонта, участвовал в восстании в Пьемонте в 1834 году и был приговорен к смертной казни. Однако он бежал в Южную Америку, проведя 14 лет в изгнании, принял участие в нескольких войнах и изучил искусство партизанской войны, прежде чем вернуться в Италию в 1848 году. Как пишет Валерио Литнер, история его жизни – это бесконечные происшествия, приключения, настоящий героизм достижений, казалось бы, недостижимых целей.